Короче, Ребзи, неприятная ситуевина. Вчера, после того, как я вернулся с этого, появился стук в моторе. После тест-драйва. Все так круто едет, все прикольно, все классно, но что-то есть небольшой стучок. Из-за чего, почему, пока непонятно. Может быть, все же это свечи или фазик. Не знаю. Сейчас я попробую в первую очередь менять масло. И, наверное, добавлю присадку Кератек от Liquimoli. Это такое, скажем, единственное средство, которое я верю, что оно может помочь. Вот, поэтому мы сейчас едем в автопарте и будем смотреть там Кератек, собственно. Во.